Житя святех, святителя Дмитрия Ростовска го, месец юли, трети на десет ден. Сие чтение, библиотеки LibriVox. Все чтение LibriVox, достояние всеобщее. А ще хощете боле научите или же помощти, посетите LibriVox.org. Собора светаго Архангела Гавриила Благовестника спасения нашего, велика го Божия слугу, И к пречисти Деве Марии радостоносного посланника, Гаврил Архангела восхваляем песни, в, в Турицию ему собор Собр Суставляющи. Перви Бутого собор празднуется на утре Благовещения при Свите марта в 26-й день. Ныне же паки Той собор его в Святей Церкви, и пак е Его е Божьим велением бывшие явления воспоминают и прославляются. Той, Моисея от Фараона, избежавших научи в пустени книгописанию, сказав ему мирубити начало, и создание первого человека Адама, и жити онгу и по нембивших, и все лета и роди опотопе, и о разделении языков, и е же настави его разумети разположение небесних и стихи, аритметику же и геометрию и всякую премudрусть. Той пророку Даниилу толкова дивne видения о царех и царствах. После ж дебетии мевших, образованных различными зверми, и извести ему освобождение людей Божиих от Вавилонского пленения и о времени Христова в мир первого пришествия, воплощением от пречистие девей. Той яви се святей праведни Анне, между съдовными и сетувавши у неплодствии своем, и со слезами к Богу молившися, и рече к Ней: «Анно, Анно, услышана ест молитва Твоя! и возлихание Твоя пройдоша облаки, слези же Твоя пред Бога взейдоша. И се зачнеше и родиши дъщер преблагословенною, у ней же возблагословят вся колена земная, и той удаст се спасение миру, наречет же имя Ей Мария. Також да и святому праведному Йокиму, в пустыни пустившемуся, той же святей Гавриил явився, возвести тоже, еже и святой Анни, яко им трудити труди, и дъщери преди и от веков в Матери Месии, хотя ще го приети на избавление човеческо рода. Той, великий Архангел, рожденною от неплодове Богу, отроковици Марии, бо хранителем от Бога представлен, и введеною в церковь питаше, повседневно ей принося пищу, Той явиси Святому Захари и Светителю, стоя одесную олтаря Кадилного, и благовестие му разрешение неплодства плодства за матереевши и водних своих Елизавет и Жени и рождение света Йоанна предтече Господня, язик неверующе му связане му тою до времени с бъйтия слове своих. Той предстател Божий, послан бъив от Бога в Назарет, предста пречиста и деве, оброчен не праведному мужу Йосифу, і благовести е и зачатие са и на Божия. И действом духа света в неї совершающе е Той же Иосифово с неявляше ся, уверяе го о браконеискусни от рукавиці, яку зачатое в неї от Духа Свята єсть. Як да роди Господь наш в Вітлеєме, сей ангел Господин Гавриил яви се пастирем, стражу нощну и остаде своими рече. Благовествую вам радост велю, яко роди днес спас, і аби е со множеством воев небесних воспе. Слава Вишніх Богу и на землі мир в человецех благоволение. Сего Ангелы сказуют, Яволшего се с Небесе Христу Спасителю прежде вольного страдания Его, молящиму се в Вертограде, понеже име То Гаврил толкует все крепость Божия. Гаврил, убу се окрепляше Его, яко имея при них Своих служений Хисье, и сие, е же укреплять в подвизих Сустия, а Господь наш тогда быст в подвизе прилежнее моляся. Сей же Ангел мироносицами виси сидящи на камене гробном, И, возвещающий Христово от гроба стание, бо и въй Бо Рождества Господня благовестник, Той и Воскресене, Его Возвеститель показа Казасио. Сей жии и пречистии на горе Елеонста Gure тепле моливши molifsies, и vifsi Vosvesti pribliżywši se Е Чесное успение, и от земних в небесния преселение, и де е райское святоносное вравие. Тай Гово Ветху и новом завети многократно явление воспоминание Святая Церковь у nepristannoe Togda te voc Хristians, Soborno emu не составляет praznuvanie, да люди Божие възбуждают, е и же всегда и тепле притекати к заступлению и помощи такова го ходатая и человеческому роду благодетеля, и да молитвами оставление грехов приемлют от Христа Господа Спаса наши. Святом Архангели Гавриили, зри пространно е Слово, месяца марта в 26 й день. вон же первия го собор совершает ся. е же ради вина и се и втория го собор празнуват и о том нест известия, не обречим се многим древним писаниям църковним. Нице же яко и в царе гради и в прочих греческих странах по различним местам создаше се честния храм и во име того света архангела, тогда и празненство собора е го в четиридесятницу по благовещение положен на го отложи се на сей месец и день понеже тогда е време возбраняет торжествено е с разрешением на вся празнувание. Нинеже же свободно то совершати се может, яко же и е памет света Йоанна Златулста в септември в 4 на 10 ден, в кресно е воздвижение представляше го ся, го ради празника и поста отложи се до ноември 3 на 10 дне. Конец повествования о соборе света Архангела Гавриила